Катафалки могут быть и такими. Едешь по стране, учти, всегда может встретиться катафалк. И не признаешь таковым ни за что, но в машине будет ехать боец, погибший, например, в 41-м, как Гаврила Цыпкин из Подкром, который вернулся на желтый Киа домой из Ельни, что в Смоленской области. Во время вахты памяти десногорские поисковики, Десногорск — это тоже Смоленская область, нашли останки красноармейца. При нем медальон. И медальон читаемый. Так и опознали Гаврилу Цыпкина, уроженца Крамского района, деревни Ульяновка, 1912 года рождения. Те поисковики обратились к нашим. Наши из объединения «Костер» нашли родственников, а потом сами, благодаря благотворительному фонду «Победа», устроившему эту поездку, прибыли в Ельню на грустные торжественные проводы. Сегодня из боя вернулся наш боец. Сегодня из боя вернулся наш земляк. Для нас каждый боец Великой Отечественной войны, каждый ушедший в бой – наш дедушка. Для поисковиков нет своих и чужих дедов. Они все едины, они все наши. Я хотел бы сказать огромное спасибо за деда. Поминовение, молитвы над солдатами и митинг состоялись в сердце Ельни. Это сквер боевой славы. Здесь и братские могилы отвоевавших, и вечный огонь, и памятник в честь создания гвардии. Потом деды вернулись в землю. Уже на кладбище у деревни Ушакова, где и зародилась гвардия, где до сих пор находятся бойцы, хотя места эти не раз перекопаны поисковиками. Легли солдаты ровненько, сохраняя боевой порядок. Так всегда на подобных мероприятиях все, казалось бы, в порядке. И речи, и свечи, и шарики, салюты, рука к козырьку, цветы и молитвы, но все равно каждый раз кажется, что и такого «спасибо» от нас, от живущих, как будто бы мало. Гаврила Цыпкин будет похоронен 26 числа в Кромах. Сергей Быковский, Эдуард Чернаускас, телеканал Первый областной.